Всем листоводам привет! Вот такая ненавязчивая реклама. ММС-ка с заставкой, скан панели. Частый вопрос листоводов. Скрипит, все скрипит. Как победить? Победить вот очень просто, вот такой вот смазочкой. Цена вопроса 200 рублей, флакончик. Смазка для цепей, липкая. Сейчас попробую одной рукой все это показать. Идет уже с таким носиком. Берем, взбалтываем, наносим. Излишки, если попали на кузов, убираем. Ну, кому не нравится косметический эффект, а так ничего страшного от нее там не будет. И забываем про скрип. Сейчас все это дело смажется, скрипеть перестанет. Вот такой вот выход.